конкурсных торгов из Минского филиала АМПУ. Это оценка предложений конкурсных торгов и определения победителей открытых торгов на закупку инженерных услуг. Промеры глубинного потоки Московского порта. Давайте слово передадим секретарю комитета конкурсного торгов Александровичу. Значит, на данные торги поступило 4 конкурсных предложения. Номер один от частного предприятия щит стоимостью 89 474 гривны 88 копеек с ПДВ. Значит, номер два общество с ограниченной ответственностью Анкор. Город Одесса. Стоимость предложения 154 586 гривен 85 копеек с ПДВ. Общество с ограниченной ответственностью Локоса город Одесса стоимостью 130 501 гривна 16 копеек с ПДВ и э, общество с ограничес... <coughs> ограниченной ответственностью отдел подводного судоремонта и гидротехнических работ, город Бердянск, стоимость 89 998 гривен с ПДВ. Значит, на стадии предварительного рассмотрения было установлено, что предложение номер 4 э, не соответствует, условиям документации конкурсных торгов, а именно справка из налоговых органов, просрочена и поэтому недействительна. Поэтому предложение номер 4 было отклонено, оценки были допущены, предложение номер 1, 2, 3 от частного предприятия ЩИТ, ООО «Анкор» и ООО «Ларкоса». У нас э, критерием оценки, э, значит, согласно документации конкурсных торгов является единственный критерий цена, удельный вес которого 100%. Значит, э, э, наивыгоднейшей, э, наименьшей предложение конкурсных торгов при, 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 присваивается максимальное э, количество баллов. Значит, в результате произведенных расчетов максимальное количество баллов набирает предложение конкурсное приват, частного предприятия щит значит стоимость 89 474 гривны 88 копеек значит предложение о анкор стоимостью 154 586 гривен 85 копеек согласно методике расчета набирает набирает 57 баллов Значит, предложение о Лакоса стоимостью 130 501 гривна 16 копеек набирает 68,6 балла. Значит, э, и так наиболее выгодный э, считается предложение частного предприятия «Щит». Кто за то, чтобы э, определить частное предприятие «Щит» э, победителем Торгов, а его предложение наиболее экономически выгодно. Прошу проголосовать. Так, шесть голосов. Если, значит, кто против? Воздержались? Нет, значит, прошу в таком случае подписать протокол о Yeah, I'm Ну, на этом приветствую дня наше заседание с Щелком. Спасибо всем, членам комитета. Давайте работать дальше. Спасибо. А просмотреть.